Всем привет! Вы на канале Ленчик. Сегодня я открываю набор Звездные войны Angry Birds. Такой у меня. Ты покажи нам-то. Привет. Что у нас в наборе есть, Лёнь? Это самолет. Самолет. Это кружка. Это уже Angry Birds. И две таких штуки. Мягкие, да, такие? Птичка у нас, да? Это похоже сюда на самолете летит. Мягкая птичка. Космический корабль, да? Да. Досточки и карточки. На карточках показано, как играть, да? Как выставлять. И за сколько ходов надо сбить птичку. Как это мне Эту за два. попалось? Вот так вот он ставится. На карточке показано, как надо поставить. Чик-чик. Надо за два удара. Вот, 1, 2. Раз, два. Сбить эту птичку. Вот той птичкой. Всем пока и подписывайся на мой канал Ленчик. Всем пока.